Марія Яремчук. Цю марку важко тримати, тому що тато був дійсно улюбленцем публіки, і хотілося б, щоб публіка любила хоча б на 10%, так як тата. Можливо, то був звичайний збіг, а можливо, незрима допомога тата. Якась сила змусила розвернутися до Марії усі чотири крісла. Просто це такий знак: зверніть увагу на цю людину. Є якісь речі, які не піддаються коментарям. Просто є присутність і все. Я дам фору цього разу, дам фору. Марічка, ну це останній раз. Ти проходиш далі. Я думаю, що мені помішає виграти, наприклад, моє прізвище. Тому що зараз настільки багато розповсюджена думка з самого початку, відколи я прийшла на проєкт. Про Мне рублять по блажечке и так далее. Мне дуже важко бороться з вот, цією критикою. Дуже важко. Душки дистало. Мяко, кажучи трошки. Я не думаю, что у вас есть спекуляция своей фамилией. И это не тот случай, когда вино превращается в уксус. Знаете такое, да? Вы будете набирать обороты, я это чувствую. Зараз я точно знаю, що я хочу співати і тільки, тому що нічого не може зрівнятися з тим відчуттям на сцені. Нічого взагалі. Є такий вислів бет до сцен» тварина сцени. Тобто, але в гарному розумінні ви тваринно нутром відчуваєте сцену і ви можете породжувати образ. Маш, ви ростете, ви взрослієте з кожним ефіром. І розуміється, огромне спасибо вашим батькам за це. Зараз я думаю, що вона довела що е, не тільки за того, що в неї. Батько покійний царство небесне Назарій. Вона потрапила в це шоу, Вона це довела вже своїми попередніми виступами. Якщо б я був на місці твого батька, я би пишався тобою. Дякую. Саш. І Марія Яремчук перемагає і опинюється у фіналі «Голос України. Ти переможеш в цьому шоу? Ти відчуваєш себе переможеться вже зараз. Мені щось бореться, але перемагає так. Ведь согласитесь, что первым выходить всегда тяжело. Это наш первый финалист. Вернее, финалистка Мария, она же Розмария Назаревна Ярымчук. Маричка, я так понимаю, что у тебя небольшой опыт ношения длинных платьев. Ты запуталась в своих кринолинах. Это, конечно, папу бы расстроило. А то, что папа наверняка обрадовала, это то, что ты вот так вот замечательно спела его песню. Это была песня Квитка Розмария, автор Назарий Ярымчук. Маша, я знаю, что ты, ну, по крайней мере, на словах, не стремишься стать большой артисткой, но просто тебе в кайф выходить постоянно на эту сцену. А сцена любит тех, кто и по-настоящему предан. Может быть, и в этом секрет того, что ты сейчас находишься в финале. Сцена тебя притягивает, это у вас обоюдно. Веришь в такую примету? Верю. Честно, как бы я, моя воля, я бы еще много недель подряд мучала бы вас <свят> своей творчеством. Все доброе, когда-то заканчивается. Но если тебе удастся войти в возрастную категорию от 4 до, по-моему, от 6 до 14, голос дети ждет тебя заново. Тем более игрушки тебе вот детские подарили. Уважаемые тренеры, на ваших глазах росла артистка. Еще одно поколение Римчуков в нашей замечательной, такой богатой на таланты стране. Как вы думаете, Мария Назаровна уже можно называть артисткой? Или все-таки это еще Маша Еремчук? Девушка, которая просто круто поет. Диана, вопрос к вам. Ну, конечно, можно. И, конечно, она маленькая при этом. И, конечно же, мне бы хотелось э, просить у телеглядачей снисхождение, потому что, ну, все-таки 18 лет, и она очень отважная, ребята. Очень отважная. Ну, правда, тяжело выходить, Ну скажи страшно, просто страшно. Не свести. Страшно. Страшно. Согласись, скажи «страшно». Нет, несколько секунд. Да, нет, несколько разобрения. секунд до выступа. Да, потом выходишь на сцену уже легче. Но вот эти несколько секунд перед тем, как это дорогого стоит. Поэтому, конечно же, ты в самом начале пути. И мне хочется, чтобы вот ты светила и светила, и шла бы дальше. Потому что, ну, по большому счету, ведь это такая начинающая София Ротару. Ой, Диана Сергеевна, я бы на вашем месте осторожнее с определением. Этот комплимент очень-очень дорогого стоит. Ну, а это что вон, на самом деле очень высокое звание. Так как ну, в... так гер... я, отвечаю, я отвечаю за свои слова. Ну, у вас же что... есть еще ваши подопытные. Им же тоже должны достаться А хорошие. я когда приходила сюда, я сказала, что я не делю людей на команды. И мне бы очень хотелось, чтобы победил каждый из тех, кто сегодня выйдет на сцену. Это честно. Спасибо. Ну, Олег, пойму, как вам наш эфир, приправленный розмарином от Марии Еремчук? Ну, дорога Назарівна. Ви нас не мучаєте, а ви даєте справжнє насолодження, це правда. Так що не треба себе там, якби, обманювати. Нам дуже подобається. Ви яскраво, ви дійсно квітка сучасної української естради. Ви молодець. ти молодець. Ну, сплошні компліменти. Валерія, ви присоединитесь к цього хору здравіці в честь Марії Рімчук. Диана говорит, она маленькая, конечно, маленькая, но удивительно по-взрослому рассуждает. Я знаю, что она не считает себя готовой артисткой. И знаете, как это здорово. Пусть все остальные так считают. А она оставляет для себя э, шанс двигаться дальше. Она понимает, что это не предел еще. Класс. Что ей есть куда расти. Молодец, умница так держать. Александр Пономарев, звездный тренер Марии Еремчук. У вас сейчас есть возможность найти те слова, которые подстегнут нашу многотысячную аудиторию отправлять свои звонки и смс-сообщения именно за Марию. Я надеюсь, вы нашли эти слова. Озвучьте их. <клес> Маричка на самом не потребует никаких авансов, потому что, несмотря на свой век, она талантливая певица. Конечно, каждый человек может... Продовжувати свій зріст, там, вчитися далі, ставати кращими. Мені дуже подобається, що я сам по тебе порівнював дійсно з молодою Софією Ротару, Ти майже, ну не майже землячка, але ну, з іншого місця, з Чернівців. Але не важливо. Важливо те, що ти, коли виходиш на сцену, бувають помилки, бувають якісь там голосові моменти, пов'язані там з хворобою. Але коли ти виходиш на сцену, завжди це свято. А для меня это очень важно. И знаешь, я скажу, что я очень хочу, чтобы ты перемогла, Не только из-за того, что ты в моей команде. Но и только из-за того, что я уверен, что ты будешь звездой украинской эстрады в любом случае. Спасибо. Ну что ж, если обычная приправа под названием розмарин вызывает у людей... Выделение желудочного сока мы хотим, чтобы этот розмарин, эта квитка розмария вызвала у вас одно желание. Позвоните или отправьте смс-сообщение номер 0900-102-820 или смс цифры 20 на короткий телефонный номер 9969. Это наша первая финалистка Мария Еремчук. Голосуйте, звоните и аплодируйте Марии за дебютное выступление на нашем финале. Мария Еремчук.